Типа. А типа. И никого она не боится. И хорошая девочка. А может быть мальчик. Здравствуй, дорогая. А какой у тебя хохолок. Конечно, мы хорошие, мы тебя не трогаем. Ох ты какой, ох. Ты с нами хочешь? Нет? Вон Ася стоит. А вот птичка. Она табличку читает, эта птичка. Вот эту. Смотри как. Никого не боится.